когда ты мне что-то делаешь. Мгм. Залетаю, как к себе домой. Ты есть к себе домой. Хм. Опять как будто, опять идет почему-то. У мамы как в гостях опять. Ага, вот сейчас давай тишине чуть-чуть, я посмотрю. Мгм. К сожалению, у тебя очень много травм, и ты боишься идти домой, потому что ты боишься, что тебя накажут. К сожалению, было много, случаев, где действительно мама ругала. Ругала больно, сильно. Это, была травма для тебя сильная, и она до сих пор в твоей, голове, поле, теле находится, ее нужно исцелять. Вот здесь я чувствую страх, что меня накажут. Я боюсь идти, домой, потому что я боюсь, что меня накажут. Возраст 8 лет. Вот лично я чё вспомнила, это ключи, потерянные в снегу, но, может быть, у тебя что-то будет другое. Причем я не помню, сколько лет тебе было, ну, наверное, где-то. Возраст, по-моему, ключи, которые я потеряла, по-моему, хотя, ну да, может, и 8 Не, лет. я не знаю, ну, Мне сейчас, смотри. я сейчас вспоминаю, как я телефон короче, в листьях потеряла, который на веревочке был. Ты меня наругала, и я ходила вечером его искала, звонила на него. И прикинь, услышала звон из листьев, а я в ту кучу просто утром в дошколята шла и прыгнула. Ну, я ж такая сама по себе гулять тоже любила. Мгм. Я Вот это, прыгнула, да? и там телефон остался. Вот смотри, вот это, которая потерянная связь, которую ты всегда теряешь, и из-за этого страха ты домой не идешь. М. Ты убегаешь, бежишь, потому что боишься, что мама накажет и будет А ругаться. знаешь, почему я сейчас еду домой? Я еду домой из страха, что что-то случится, блядь. Потому что как будто бы, чтобы я пришла домой, должно что-то случиться, и я в этот раз такая думаю: ладно, типа, я сама съезжу. Чтоб ничего не случилось. Да, но это получается не из искреннего желания вернуться домой, Да, а а из настоящее — страха. это страх идти домой. Страх, что меня накажут. И тогда, ну, вот она, у тебя чувство вины, и тогда, я все равно, ну, неосознанно. Ну, короче, ты умираешь, потому что ты не можешь вернуться. Ну, потому что я даже толком не совсем понимаю, где дом мой. Как будто А, бы я еще, знаешь, я еще так шутить начала, что я это без тут ПМЖ, прям, короче. тут прям страх идти домой. Ты знаешь, где дом, ты просто боишься. Боишься вообще идти домой, да, боишься. Ты наказания боишься больше, чем остаться выброшенной. Мгм. Да, как будто бы это одиночество не такое страшное. Да, ты остаешься там только и потому, что перепутала это с безопасностью. Одиночество и безопасность. Да, да, ты перепутала это с Да, безопасностью. да, действительно. Я действительно думаю, что когда я одинока, я в безопасности. То есть, ты не потом ты вы теперь его выбираешь не потому, что там родовая программа или что-то еще, Мгм. а потому что ищешь безопасное пространство для себя. Аж Ты пытаешься не уйти от мира, а ты, ну, как, включилась защитный механизм. ага. И это другая, стадия. Да, она по-другому, оно Да, и чувствуется да. по-другому. Здесь не через боль, а через, инстинкт выживания. Мгм, мгм. Да, оно немного, да, ты права, но все равно другое стало это чувство. Да. Пришло просто по-другому немножко. Мгм. Ну, получается, нужно разделить и различить? А зайди, пожалуйста, вот в этот камушек, который я положила. Посмотри, что ты там чувствуешь. Больно. Мгм. Я сразу зашла, мне сразу захотелось Больно. сказать о том, что мне больно. И знаешь, что мне больно? Мне теперь и больно, и обидно, что я стою за полем в углу, выброшенный, как ты и говорила. Да, где в теле эта боль? Знаешь, больно, вот где-то хочется сказать, что в сердце, но я почему-то говорю в легких. Мгм. Вот. И у меня как раз кашель, кстати. Вот. И злость еще агрессия. Ну, из этой боли идет агрессия, она в челюсти чувствуется, зубы сжимаются. Ага.
Положи руки туда, на челюсть и на грудь. Закрой глаза. Так затрясло. Скажи, я тебя чувствую. Я тебя чувствую. Ты моя боль и моя агрессия. Ты моя боль и моя агрессия. Я даю тебе место. Я даю тебе место. Ты есть. Ты есть. Ты здесь. Ты здесь. Ты ценна. Ты ценна. Я люблю тебя. Я люблю тебя. Ты мое солнышко. Ты мое солнышко. Я тебя прячу, как могу. Я тебя прячу, как могу, Потому что я люблю тебя. потому что я тебя люблю. Ты моя маленькая. У меня такое, как будто бы это все, что у меня есть. Ты моя маленькая. Ты моя маленькая. Я забочусь, как могу. Я забочусь, как могу. Скрываю тебя, защищаю. Мгм. Скрываю тебя, защищаю, Берегу тебя. берегу. Но мне, Люблю. знаешь, у меня такое, как будто мы вдвоем против всего мира. Люблю И тебя. люблю, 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 и укрою, укрою за собой вот так. Ты моя. Ты моя, Моя родная. моя родная. Девочка там маленькая. Я за тебя. Я за тебя, конечно. Мы с тобой. Мы с тобой. Сделай глубокий вдох-выдох. Мгм. Как там сейчас в груди, в челюсти? Злость, там вот это, боль. Отпустила все, отпустила, как бы. Теперь я просто это вижу. Да. Скажи, я вижу тебя. Я вижу тебя. Ну, Что я лично, чувствуешь? я лично вижу, говорю, маленькую девочку за ручку я держу. Да, ты себя вот так вот защищаешь, да? Светленькая такая, как я. Да. Я, наверное, и есть голубоглазая. Так это ты и есть. Мгм. И волосики такие маленькие, смешные. Ну, Ты слушай, это я скажи, совсем маленькая. да, скажи привет. Привет. Давай Привет, знакомиться. Златочка. Да, давай, солнышко. Какой Давай ребенок. знакомиться. Совсем ребенок. Конечно. Может быть, 3-5. Мама ругала, да, папа ругал. Они ругали. Ругаются они. Ух, мы им сейчас. Ух, мы им сейчас. Сейчас Бог им даст. Богу скажи, Бог быстро им всем даст. Чтоб они поняли, что ты ляля маленькая. Тебя любить надо, лялю маленькую. Мамин, Сонечка. А у меня была стрижка короткая когда-то. Сонечка, котенок. Ну, росли волосики, конечно. Смешная такая. Сонечка такая, да. Он там улыбается так сильно. Мгм. Улыбчивая такая, солнышко. Мгм. Такой светлый ребенок, блин. Лучик такой. Лучик, лучик, лучик. Да, мама тоже ошибки делала. Ай, такая она. Злая, может быть. Яростная, Ой, ну эмоциональная, какую выбрала, уж извините. живая. Зато она настоящая. Вот этому мне надо у мамы поучиться. Зато она честная. Да. Ей можно доверить. Ей можно сказать и знать, что она тебе скажет правду. Знаешь, что я поняла? У меня было У меня был недавно, вот как раз-таки во время этого психоза были слова такие о том, что мне стыдно признаться маме в том, что я слабее, чем она. Мне стыдно Ага, перед своей матерью. Ну, это просто вот мысли. Мне стыдно ага. перед своей матерью, что я слабая. Вот. Именно перед тобой, как будто бы вот ты для меня эталон, и мне перед тобой облажаться стыдно. Ужас Вот. какой. А сейчас, знаешь, что Пригружает. я вижу? А сейчас я вижу, что вообще-то моя мама, она умеет чувствовать. Как раз таки, и это мне от мамы и досталось, а я это исключала. Да, бабло, бабло. Обезьяна на деньгах, там написано счастье. Счастье не в деньгах, говорят они. Ну да, в их количестве. Хорошо, хорошо. Мы поговорили с моей маленькой девочкой. А теперь посмотри на этот камень, зайди туда, что там сейчас чувствуешь. Ну вот я вижу как раз-таки вот эту девочку маленькую, но я почему-то вижу ее платье розовое, сарафанчик такой. Хочешь подвинуться в другое место?
Я пока не могу. Вот так, чуть-чуть. Да, да, я хочу на поле, но я, короче, зайти туда не могу. Мы пока вот так. Мгм. М. Нет, мне так не нравится. У меня начинается агрессия на тебя. Так. Или обратно поставить. Как Можно, может, выведем оттуда злость? Нет. Нет, нельзя? Чувствую ее. Она, она как будто бы мне мешает просто дальше посмотреть теперь что-либо. Я теперь только на ней концентрируюсь. Андрей, где она в теле? Почувствуй. Где она в теле у тебя? В груди. Именно в костях. Как будто бы. Давай. Закрывай глазки, посмотрим туда. Вот. Скажи, я тебя чувствую. Я тебя чувствую. Ты моя злость. Там и злость, и еще какая-то, как вот мерзость или противно мне, что ли. М, Отвращение, вот. мгм. Отвращение к чему или к кому, не понимаю. Скорее Презрение. всего, Это презрение. ну, вот презрение я там чувствовала, да, а у меня есть еще презрение я чувствую вот к той фигуре, получается, к своей. Мгм. Я к ней пока что с опаской с такой. А вот есть еще какое-то отвращение к себе. Высокомерие, нет, или именно отвращение? Вот Отвра- именно знаешь, или не отвращение, как будто бы я что-то сильно не принимаю, что есть в себе. Вот Мгм. она именно так чувствуется. И пытаюсь еще на кого-то это переложить. Да, так это все делают. Да-да-да. Ну, на других-то я перекладываю Так меня это. делают все, да. Ну, естественно. Ну, Возьми я яйцо, просто, я выкатай. просто это чувствую. У тебя есть дома куриное яйцо? Есть дома яйца. Сегодня возьми и, пожалуйста, просто выкатай все свои болезни, все негативные мысли, эмоции в это яйцо и отнеси куда-нибудь. Ну, прикопать, наверное, не получится у тебя, Как не но, получится? Получится, у меня тут везде зелень, я вообще на горе живу. а, Среди ну, домов частных. ну и Так что нормально. куда-нибудь отнеси и прикопай в землю. Мгм. Как раз убывающая луна. А так как Мгм. ты у Хорошо. меня ведьмочка еще та, у тебя очень получится. Прям выкатай из себя вот это все. Хорошо. Ну вот я как раз вот квартиру почистила, сейчас еще себя почищу. Я уже сама теперь могу. Да. Мгм. Полегче стало. Хотя Давай, нет, вот это посмотри, вот посмотри в это тело. отвращение, вот это вот отвращение, Закрывай глазки. Где в теле? Все там же в костях или оно там где-то чуть в другом месте? где-то еще, да, есть. Оно так растекается очень Посмотрим. медленно по груди, по Хорошо. всей, по плечам. Да. И такое ощущение, будто оно меня может все прям. У тя грудная клетка минимум, да? Минимум, да, вот тут вот все Мгм. уже, и такое ощущение, как будто бы она медленно расползается дальше по телу. Такой Скажи, страх, что и бошку забьет мне. да. Посмотри на нее, скажи: "Я тебя чувствую. Я тебя чувствую. Я тебя вижу. Я тебя вижу. И ты есть. Ты есть. Ты Мне сразу: "Зачем? ты здесь. Ты здесь. Я даю Зачем? я даю тебе место". Я даю тебе твое место". Мгм. Мгм. Чё оно там? Что теперь это чувство делает? Слушай, но оно приостановилось. У меня вот это чувство, оно показывается таким, болотным цветом, что ли. И мелькает на красный. То есть то оно такого цвета, то другого. Вот. И я вижу, как оно сейчас, это нечто остановилось расползаться везде и так на меня смотрит. Скажи Типа: ей, чё надо?" скажи: "Я вижу твои оттенки. Я вижу твои оттенки. Ты можешь быть разная". Ты можешь быть разная. Ну вот это, наверное, отвращение и агрессия, скорее Мгм. всего. И оно вместе в совокупе создает что-то. Ого, какое оно интересное, оказывается, явление. Да, И скажи, уникальное. скажи, чему ты хочешь меня научить? Спроси. Да, чему ты хочешь меня научить? Хм. Я не Такое. слышу. Оно мне говорит, а я не слышу. Может быть, чтобы ты понимала без, слов? Это то, к чему я прихожу в последнее время. Ну, если ты не слышишь. А может быть, научить тебя слышать, слушать, чувствовать? Мне очень откликнулась фраза, чтобы ты научилась понимать без слов. Она А мне это очень нравится. а это можно делать через чувства.
чувства. Да, это можно делать через чувство. Это и делать, так оно же у меня так и работает. Да, если ты принимаешь свои чувства. Да, если я принимаю. Только Ага. если принимаю, то тогда я Скажи, слышу, что оно говорит. я даю место своим чувствам. Я даю место своим чувствам. Я живая. Я живая. Я имею право Я имею право. говорить Ну, о том, что я есть. говорить о том, что я есть. А я имею право говорить о том, что я Имеешь, чувствую. тебе можно, да. Я имею право говорить о том, что я чувствую. Скажи, А говорить о чувствах и убивать — это разное. говорить о чувствах и убивать это разное. И И я говорить о чувствах и, блин, говорить о чувствах и чувствовать — это разное. говорить о чувствах и чувствовать это разное. Говорить о чувствах и разрушать это разное. Мгм. Различаю, разделяю. Я боюсь убить и боюсь уничтожить. И боюсь разрушить. Я боюсь навредить. Вот чего я боюсь. Боюсь навредить. Это опыт из прошлых воплощений. Это оттуда. Когда у меня будет время и возможности, я туда обязательно посмотрю. Не уходит. Я поняла. Голова заболела. Тогда точно поняла. У меня идет такой договор, типа, блин, ну давай не сегодня туда пойдем. Да ну ты же видишь, что надо... Да не, ну давай не сегодня, а я сегодня не хочу. С кем я разговариваю? С собой оттуда? Почему у нас связь? А. И вот все. Подожди, останови это. Не уходит. Она не уходит. Она меня душит. Она меня душит руками. Прям за горло взяв. И я ее уже видела когда-то. Она ко мне приходила. Я не слышу тебя. Еще раз. У Ну, тебя пропал. А, вот, вернулся. тебе, может, кто-то звонил? Не, мне никто не звонил. То я с тобой, я тебе кричу, кричу, ты меня не слышишь. Она со мной разговаривала. Она не хочет, чтобы ты слышала других, и она не хочет, чтобы ты говорила. Да, и она меня душит прям поэтому. Задай вопрос ей, чего ты боишься? Чего ты боишься? Чего ты Ну, она ж боишься? не просто так тебя убирает. Ну, она как бы, ну, говорит вроде боли, знаешь. Типа Ну, повториться больно. Это такая, знаешь, мне так... а, А почему я обесценила? Подожди, я хотела ей сказать то, что, блин, это такая банальная причина, прикинь. скажи ей, мне жаль, что ты прожила такой опыт. Мне жаль, что ты прожила такой опыт. Но он, наверное, был для чего-то. Но он, наверное, был для чего-то. И я вижу твою силу. Я вижу твою силу. Ну, еще как. Она выше меня. Да. Ну, в той жизни была, чем я сейчас есть. Постарше. Что сейчас она делает? Ну, вот сейчас я начала ее рассматривать, и мне нравится, как она отвлекается на свои длинные светлые волосы. Она их так рассматривает, блондиночка такая. Она теперь не душит тебя? Нет, она отпустила. Она теперь руками держит волосы свои красивые, на них смотрит. Мгм. Она успокоилась? Да, Да. Ей просто нужно было, чтобы ее поняли. да, и... А нет, она даже, знаешь, в этот момент мне ничего не говорила. Да, видишь, ты можешь понимать без слов. Да, мы сделали это молча.
Она мне не давала сказать и сама молчала, когда душила. Пришлось Мгм. понимать так. Скажи, благодаря тебе я научилась понимать без слов. Благодаря тебе я научилась понимать без слов. И Мне это хочется сказать. ценно. Да, и это ценно. Можно принять этот дар? Конечно. Да, Скажи, я я принимаю этот дар принимаю этот дар и встраиваю его в свою жизнь, и встраиваю его в свою жизнь. как новое, исцеляющее. Новая исцеляющая. Она улыбается, она рада, и это ценно и для нее. Это для нее, знаешь, она не может говорить, что ли? Скажи, я признаю и принимаю всех тех в моем роду, кто был Да, не да, да. Я признаю и принимаю всех тех в своем роду из своих предыдущих реинкарнаций, кто был не мой, кто не мог говорить, кому не дали говорить. кому не дали говорить, кого задушили и кто душил. Да. Даю место всем. Даю место всем. Даю место их чувствам, опыту. Даю место их чувствам, опыту. Она очень рада. И даже если я не буду повторять эти динамики, И даже если я не буду повторять эти динамики, их место все равно остается за ними. где Их место остается за ними. их место все равно остается за ними. Сейчас Айда, может, и голос вернется, и горло пройдет у меня. Ну, она мне благодарна. Вот я ей благодарна за то, чем она со мной поделилась. Знаешь, это нас и связывало. Оно было и у меня, и у нее. Я ей за это благодарна очень, за ее опыт. И она теперь мне благодарна, что ей важно было, чтобы этому дали цену. Наверное, дали место просто. Ей важна оценка, как и мне. Наверное, ты снова вот она со мной снова, видишь, ведет диалог глазами, и снова ты пропадаешь. Прикинь, я тебя не слышу. А? Я вижу твою ценность. Я вижу твою ценность, И я даю место твоей ценности. и я даю место твоей ценности. Это она меня кошмарила со вчера. Не выходила у меня из башки, из моей. Я же сказала, я доберусь до тебя сегодня. Все, мы с ней теперь прям обнимаемся. Она так рада, что ее увидели. Мне такое счастье. Только знаешь, теперь это какое-то счастье, это не детское счастье, это она меня чему-то научила. И она рада за меня как учительница или как преподаватель, как будто на выпускницу смотрит на свою, вот так вот приглаживает. И Скажи, все еще молчит, она не разговаривала, видимо, в той жизни, она, видимо, немая. я принимаю дар учителя. Я принимаю, да, учителя. Хм. Прикинь, какая ты крутая, ты могла обучать без слов, это же вообще... М. А? Проверь, что у тебя со звуком. У Почему ты... меня со, у меня со звуком все хорошо, ты периодически как будто закрываешь микрофон. Да? Да, Так, вот сейчас хорошо. хорошо. Тогда скажи, я принимаю свое предназначение быть учителем. Я принимаю свое предназначение быть учителем. Я поняла. Я поняла. Ни хрена не поняла. Мне Поняла. хочется с этим спорить. Да, скажи, я пока что еще сопротивляюсь, но Пока уже еще знаю. сопротивляюсь, пока спорю. Ну да, ты права, но я все равно уже знаю. Ты права. Как бы А, я ни сопротивлялась и не спорила, теперь я уже знаю. посмотри на этот камушек, что сейчас в нем. О, теперь любовь. Первое, что идет, но там не только любовь, там есть что-то еще. Оно стало очень наполненным. Мне вообще показывает какую-то прекрасную белую корзинку, сплетенную очень красиво. И А в там ней не столько стоишь? всего. Нет, я бы ее пододвинула к себе на поле. Это А, моя корзинка, слышишь? конечно. Только можно в угол ее пока поставить? Да, вот так, спасибо. Это моя корзинка. Теперь она мне очень даже нравится. Там столько всего есть. Это еще и Мгм, мое. Я беру. мгм. Беру.
Хорошо, теперь выходи из этого камушка, заходи в свою фигуру. Мгм. Ну, я смотрю. Но пока что я пока что еще узнаю, что там лежит. Ты в нее смотришь? Да, знаешь, я уже знаю, что это моя корзинка. Она принадлежит мне по праву, но я оттуда пока еще не беру, а просто вот так разглядываю. Мне такие шарики красивые показывают, как сферы. Мгм. Розовый и фиолетовый. Тут А два. скажи тогда вот так. Похоже на то, что я сама не пользуюсь своими ресурсами. Похоже на то, что я сама не пользуюсь своими ресурсами. Да еще и хожу их собираю. Я их коплю, а потом спать не могу. Скажи, я боюсь. Я боюсь своей силы. Вот это тоже. Нет, тебе просто запретили брать. Мгм. Запретили, тебе когда-то запретили что-то брать. Нельзя Мгм. было брать. А так как Мгм. в детстве твоем было голодно, скажи, в моем роду проживали голод, В моем роду проживали голод, и я в детстве тоже. и я в детстве тоже. И я перепутала это с даром, который мне дан при рождении. Я перепутала это с даром, который мне дан при рождении. Знаешь, у меня уже была проблема от родителей принимать, Да, и до сих пор она есть. А не скажи принимать запрет. от За- родителей и не принимать свой дар это разное. да, скажи запрет брать еду или что-либо другое и запрет принимать себя это разное. Запрет брать там. А брать что запрет? Вот Нет, именно. скажи так, принимать себя и брать еду или вещи какие-то это разное. А можно сказать, и брать от родителей просто это разное? Да, Да, принимать себя. принимать себя и принимать что-то от родителей это разное, различаю, разделяю. Ну, и скажи тут про жизнь тогда. Скажи, моя жизнь пришла ко мне через родителей, Но моя жизнь пришла ко мне через родителей. но это моя жизнь. Но это моя жизнь. Я их благодарю, если что. Да, она принадлежит мне, а не моим родителям. Моя жизнь принадлежит мне, а не моим родителям. Да. Мгм. Я ничего я не беру ничего у родителей, принимая себя и свою жизнь. Я не беру ничего у родителей, принимая себя и свою жизнь. Я беру только свое. Я беру только свое. Это тема, в которую я все хотела сходить, но я думала, что сначала нужно это, другое, то, пятое, десятое. Короче, в итоге мы все равно пошли туда, куда я хочу. Я снимаю с себя запрет брать. Я снимаю с себя запрет брать. О, круто, давай. Ой, как хорошо. Скажи, я это вижу. Я это вижу. Посмотри вот сюда на большой камень. Скажи, Мгм. я тебе не принадлежу. Я тебе не принадлежу. Ты принадлежишь системе. Ты принадлежишь системе. И я тебя ей возвращаю. И я тебе ей возвращаю Закрываю границу. и закрываю границу. Мгм. У меня благодарность к себе появилась. Как Мгм. минимум за эту работу. Господи, благодарю тебя за маму, за такую. Конечно. Господи, благодарю тебя за маму, за папу вообще. Мы сегодня с ним уже утром разговаривали, я сегодня утром его уже благодарила тоже. Посмотри, что в твоей... Ну, мне на поле хочется. Пойдем. Куда хочешь пойти? На зеленый круг хочу. Давай. Че, вот эту можно с собой забрать или нужно спросить у нее? Доченька, я тебя ни в чем не виню. Ты не виновата. Прости меня, пожалуйста. Твоей вины нет в том, что ты просто ребенок. Твоей вины нет в том, что ты ребенок. Угу, Это тебе из поля. Ну, я угу. Ну, я поняла. потому что из фигуры идет мам, прости меня, пожалуйста. Это все-таки тема, где ты боялась прийти ко мне. И хочется сказать, доченька, ты меня. Ты опять микрофон поправь. Я слышала все то, что ты Да, сказала, да. Я да, слышала. доченька, и ты меня прости, я не осознавала, что творю. Прости меня, пожалуйста. Мгм.
На Знаешь, я тебе теперь в никого этой нет. обезьяне вижу, как она другого кого-то обнимает. Это знаешь, как будто бы мы прожили с тобой динамику раскулаченных, сами того не осознавая, провели это через себя. Мгм. Терять и обвинять, когда внутри семьи там одних раскулачили, одни боятся вернуться домой, другие что-то потеряли. Мать как система, которая ругается. Это мы прожили то, что принадлежит предкам. И вот Мгм. эту вот динамику, коллективную травму, которая засела внутри семьи, родовую травму, возвращаем системе. Это Мгм. было там и тогда. Мгм. Это было там и тогда, а я нахожусь здесь и сейчас. Да. Скажи, я вижу эту коллективную травму, Я вижу эту коллективную травму, которая повлияла на мое детство и отношения с родителями. которая повлияла на мое детство, на мои отношения с родителями, на мою жизнь, на меня. Да, скажи, я признаю влияние Я признаю прошлого, влияние прошлого прошлого на мою жизнь. на мою жизнь. Я даю место этому влиянию. Я даю место этому влиянию. И я признаю свое влияние И я признаю свое влияние на свое будущее, будущее своих детей. на свое будущее и будущее своих детей. И я даю место своему влиянию. И я даю место своему влиянию. Сейчас. У меня, Это знаешь, у меня такое, мамочка, я буду жить. Почему-то у меня мамочка, а я буду жить. конечно, солнышко, тебе можно. Мы сделали все, чтобы Я, всё, я, у меня, правда, я чтобы правда буду жить. Я же буду жить, да, мам? мы сделали все, чтобы ты была. Мы сделали все, чтобы ты была. Мгм. Мгм. Вот тут больно. Мы сделали все возможное, чтобы ты жила. Мы делали все возможное. Мы всем все род все предки за тебя молились. И когда ты была там одна, молились все. Поэтому Бог всегда с тобой. Вот теперь я вижу дорогу вперед. Я вижу род свой, женский особенно. Вижу женщин. Они так, знаешь, такое ощущение, будто дорога, и они так в ряд стоят, провожают, А папа тоже желают молился. хорошего всего. Дойду я сейчас до папы, дойду. Мгм. Дойду я до своих мужчин. Ну, своих. Своих, да, вот-вот, я об этом. Твои мужчины и предки — это разные мужчины. Да, мои мужчины и предки — это разные мужчины. Различаю, разделяю. Я говорю, туда, сейчас, Да. короче, все, хорошо, сейчас я схожу туда, хорошо. Это как будто бы, знаешь, с одной стороны чищу, а это все. Оно колом посередине поля стоит, а я Ещё вокруг него скажи, бегаю. мне не нужно исключать мужчин, чтобы чувствовать ценность женщин, Мне не нужно исключать мужчин, чтобы чувствовать ценность женщин, чтобы чтобы чувствовать признавать свою. влияние женского, чтобы признавать влияние на, на мужчин. Чтобы признавать влияние на мужчин. Мгм. Ай, ай, нога заболела, ай. Ай-яй-яй-яй. Тихо, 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 тихо. Пальцы левой ноги. Мгм. То есть, Мир. получается, и мужчин нужно исключать, чтобы четко видеть влияние, свое женское влияние на них. Это типа вот захотела и нахуй послала, я отрезала. Вот так вот, поняли? Это типа, чтобы видеть свое влияние. Короче, у тебя, похоже, приходит время, чтобы у тебя дар открывается. Да, Дар, да. тебе важно научиться видеть, что ты влияешь, влиятельная, словом. Ты можешь не говорить Да, мысли, даже не говорить. да, увидеть, что ты влияешь. Но как бы теперь не нужно обесценивать что-то, чтобы видеть свое влияние на Мгм. свою жизнь. Мгм. Да, точно. Я же вижу это и так. Каждый Да, день убеждаюсь в этом. скажи, теперь я вижу, что я сама влияю на то, что со мной происходит. Теперь я вижу, что я сама влияю на то, что со мной А происходит. вот это и есть ответственность. Это и есть взросление.
Это только это вот к этому сейчас, на данный момент, я готова Да, подойти. Раньше не могла, сейчас вот да, оно приходит. да. Скажи, похоже, я взрослею, я Похоже, расту. я взрослею, я расту. Да. Очень, очень быстро, кстати. Ну, как Скажи, мне мама, кажется. мама, это было поучительно. У мамы это было поучительно. Я поняла все пиздячки. Да, я все поняла. Да, Пиздились, я осознала, я все поняла. да. Скажи, это было взросление. Это было взросление. Мгм, Теперь я могу приехать к маме без мгм. пиздюлей, да? Я Да, же уже скажи, взрослая. скажи, моей вины нет. Моей вины нет в Это том, был что я рост. есть. Это был Это рост. рост. Да, Надо рост. сходить отдельно в вину за жизнь. Это, Причем это, раз 20. это было взросление. Мгм. Я Да. поняла, блядь, я понимаю. Я уже все понимаю, я уже все Я выведу вот понимаю. эту вину твою вину. Это твоя любимая игрушка. Я знаю. Я вчера опять Скажи, мне словила. не надо курить, чтобы чувствовать свою вину. Мне не надо курить, чтобы чувствовать свою вину. Да, ты ее не отпускаешь, потому что тогда я плохая. Вот, мама, накажи меня. Скажи, я так научилась привлекать внимание, потому Я что не знала, научилась как по-другому. привлекать внимание так, потому что не знала, как по-другому. Мгм. А вот моя истинная цель. А вот моя истинная цель — любовь. Не Да, просто внимание, мамина любовь. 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 Я специально, мама, тебе, блядь, вот тебе нахуй, на тебе, вот так тебе, вот, мама, блядь, тебе, чтоб тебе было больно теперь, как мне, чтоб ты знала, сука, как мне было больно, когда ты на меня орешь. Скажи, вот такая у нас мама ебанутая любовь. Вот такая, да, вот такая у нас с мамой ебанутая любовь. Утильца Зато и близнеца. настоящая. Зато настоящая. Не, я вообще очень рада, что моя мама — это близнец. Я уже, знаешь, пожила так немножко, посидела, подумала, думаю, как круто. Офигенно вообще. Ну, как минимум, недотошное дело. Мгм. Ну, это чё? Не, ну мы бы, конечно, на этой дотошности бы и срослись, но, наверное, ничего бы общего у нас больше и не было. Ну, они такие нудные. Ну так и я бы там же эту лицемерную бумажку играла. Я тоже умею быть, кстати, дотошной девой, Да, когда мне это земные надо. знаки. Ну вот, скажи, это моя любовь к маме. Ты Когда моя я на нее единственная. злюсь, я перепутала злость и ненависть и любовь. Я перепутала злость, ненависть и любовь. Я Да. различаю, разделяю злость, ненависть и любовь. Не только на маму, но и на папу. Здесь Не вообще, в только... принципе, на родителей. Ну да, тут больно. Боль Да, в вот сейчас агрессию, я еще. агрессия в боль. И это все очень сильно Да. утрамбовано прям Да. пальчиком. Так. Тут еще и папина, вот. Я Конечно. вас так, сука, люблю. Я вас так люблю, задушить готова. Дай бог, что я вас Да, так люблю. убить и любить это разное. Любить и любить — это разное. Различаю, разделяю. Уже сколько можно, ну, Скажи, я признаю и принимаю всех тех в моем роду, не признаю и принимаю всех тех в моем роду, кто убил кого, за любви, кто задушил от любви, кто задушил от любви, ради любви, ради любви, во имя любви, во имя любви, из любви. Кого задушили из любви, ради да. любви, во имя любви. Кто задохнулся из-за любви, Кто задохнулся из-за любви, кого от, них, задушила любовь от нехватки любви. от нехватки любви. Мгм. А теперь скажи, душить и любить это разное. Душить и любить — это разное, различаю, разделяю, а У- всем тем я даю их место. Убить и любить это разное. Убить и любить — это разное, различаю, Да, разделяю. вот еще скажи, я различаю, разделяю убивать и защищать, убивать и хранить и сохранять это разное. Я различаю, разделяю. Убивать и защищать — это разное. Так, различаю, Уби- разделяю. Убивать и сохранять, Хранить, оберегать, хоронить, хранить — это разное. да, Мгм. это отдельно Это отдельно. и это отдельно. И это отдельно. Еще какая-то тревога у меня есть в сердце. М. И она очень, ну, такая.
Неприятно. Сейчас еще разберем. Угу. Что-то там еще. А она не хочет идти. Она не отпускает. Что Как бы сделать? ты туда не смотрела, она хер, она не, она, она очень верная. Да я поняла, что мы с ней не разлей вода, бок о бок, Да, рука об скажи, руку уже папа, всю мою жизнь. Я скажи, уже папа, поняла. Я скажи, уже даже папа, ее вижу. Папа, я не твоя жена и не твоя женщина. я не твоя жена и не твоя Ну, женщина. я Мне все, хочется сказать, что я не твоя собственность. я не твоя мама, Я не твоя мама. но я всеми силами пытаюсь. Но я люблю тебя как мужа. Как они все вместе взятые. Но я люблю тебя как Бог, как, блин, как никто. Да, я люблю тебя как никто на самом деле просто. И тут еще что-то не Мне так хватает. хочется сказать ему, что папа, сука, пойми ты, что тебя никто так в жизни больше не полюбит, как я. Мне Да, хочется ему прям доказать. Тебя никто так вот, больше не полюбит, как я. Тебя вот твои ни одна, ни обиды, одна вот. женщина больше тебя не будет так любить, как я. Да, И и мне вот эти обиды ты держишь, как связь с ним. И связь спасибо. с И папой. при этом не общаюсь с ним. Да, потому Мгм. что это кривая связь. Я эти обиды и убийства себя я держу, папа, чтобы тебя любить. Да, вот тут больно. Да, это любовь к отцу. Мгм. Я перепутала свои обиды, спасение папы Я с перепутала свои обиды, спасение папы со своей большой любовью. любовью к папе. Да. Да, я перепутала. Я различаю, разделяю моя любовь к папе и обиды, спасения папы — это Папа, разное. я не хочу больше обесценивать тебя. Я устала. Да, папа, я больше не хочу тебя обесценивать, я Мне устала. тяжело нести эту программу обесценивания мужчин. Мне тяжело нести эту программу обесценивания мужчин. Уже Скажи любое устала. число. Любое первое число. 7. 7. Уже устала я. Мгм. Обижаться даже устала уже, папа. Но меня, знаешь, злости на него не хватит. А это на самом деле просто любви к Давай, нему. смотри. Так, раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь. Это все программа обесценивания. Надо, Господи, я благодарю. Я А это так резко и быстро пришла к этому. те мужчины, которых обесценили. Ну, это кому лояльность, видимо. Или женщины. Это, короче, вот эта программа обесценивания, это те, с кем связана эта программа. Это те, кто не хотел принимать чужих. Они Хорошо. отвергали чужой род. Ну это у меня есть. Признаю и Да, принимаю скажи всех тех в моем роду и в своих предыдущих реинкарнациях, кто не принимал другой род, другую национальность. другую национальность, кто был расистом, нацистом. Я же обожаю немцев. Потом, ну, разные слои, социальные слои. Да, всех тех, кто отвергал другие социальные слои, разные социальные, разный статус. И это было ради попытки сберечь Это было э, ради попытки сберечь себя, семью и себя, ту да. ценность, У меня идет как будто бы с попыткой защитить, что ли, из страха это было сделано. сберечь ценность, которую они считали, ну, сберечь то самое дорогое для них, что было для них ценным. Сберечь то самое дорогое для них, что являлось для них ценным. А это любовь. А это любовь. Они пытались уберечь ту любовь, которая была внутри семьи. Они пытались беречь ту любовь, которая была внутри семьи. Да, именно вот эта Да. семейная любовь. И теперь я даю место этой любви. Теперь я даю место этой любви. Я хочу уже даже другую связь с ними взять через традиции, хочется мне. Да, вот это из-за того, что разные были Мгм. слои.
Мгм. Национальности, А еще. я теперь такая интересная, у меня столько вер в голове, я теперь столько всего делаю, и одно, и другое, и пятое, десятое, во мне столько теперь всего смешалось. Я все беру через эти традиции. Вот давай теперь вот эту вот ту любовь, любовь семейную, любовь, которую ты хотела. Мгм. На самом деле ты так же, как те предки, которые хотели любви, хотели сохранить, хотели, чтобы семья была одна общая, целая, Мгм. чтобы она Мгм. не разделялась на своих Ну, и чужих. это моя На самом искренняя деле мечта. была, объединять. И это еще один твой дар — объединять. Скажи, теперь Я, мне не надо мама, обесценивать, теперь мне не надо обесценивать, чтобы объединять. Я могу чтобы делать объединить. это по-другому. Я могу сделать это по-другому. Посмотри сюда, скажи, у вас, дорогие предки, не было тогда тех знаний, которые есть сейчас у меня. У вас тогда, дорогие предки, не было тех знаний, которые есть сейчас у меня. И тогда были другие законы и правила. И тогда были другие законы и правила. Сейчас, по-другому. Сейчас по-другому. Сейчас до меня впервые искренне дошло то, что я действительно искренне желала воссоединения. Я почему говорю, что я семью хочу? Не Да. потому, что я такая родилась семейная. Все, ну и Скажи, это поэтому. мне не нужно повторять отношения моих предков, Мне не нужно повторять отношения моих предков. и не нужно исключать маму или папу, или быть на чьей-то стороне. Мне не нужно исключать маму или папу, выбирать чью-то сторону. Да, я могу создавать свое. Я могу создавать свое, я и создам свое. Отли то да, и это может отличаться. И это может отличаться. Я сама решаю. Да, Мне можно. да. Ну вот, получается, второе мое искреннее осознание, до которого я все никак дойти не Да. могу. И скажи, Сейчас что именно поняла, вообще-то реально поняла. скажи, и вообще-то мама с папой научились, договариваться. И вообще-то мама с папой научились договариваться. Какие они у меня молодцы. Да, и они имеют право, сделать другой выбор. Не обязательно делать один единственный выбор в своей жизни Да, и они, каждый из них имеет право на на свое другой счастье. выбор, на свое счастье. И Ну, я имею еще право на попытки. на и я имею право на то, чтобы быть счастливой. И я имею право на то, чтобы быть счастливой и самой выбирать. Да, ну, Похоронила себя вдову, ишь чё придумала. ведь мама и с папой же вот, как бы разошлись, ничего, они же все равно счастливо живут. Ну, Да. каждый нашел И, и, свое, то, что хотел. И и я я могу, расту, и я могу. да, и я даю место своему выбору, Я даю место своему выбору. Спина заболела. своему таланту, Своему таланту. любить, видеть, слышать, Видеть, чувствовать, слышать, чувствовать, знать. знать. Потому Да. что я вообще-то Я считаю, принцесса знать. конечно. Ой, конечно, это ж у меня от бабулечек от моих. Я принцесса вообще-то знать, Я да. принцесса знать. Во мне много знаний. Во мне много знаний. Я Я благодарю. уже, Я благодарю. да, скажи, я опытная. Я опытная. Это очень круто. Чем мне дали вообще? Сейчас я считаю, что это очень круто. Что со спиной? Болит? Ну, она так, знаешь, нет. Дай-ка дам, дай-ка, Она это, дай как будто сниму бы вот еще. я, как будто вот как раз-таки что-то и сняла. Да, еще Такое скажи, движение было. я снимаю с себя ответственность за жизнь моих родителей и их судьбу. Я снимаю с себя ответственность за жизнь моих родителей и его судьбу. И их судьбу. И их судьбу. Его. И да, Их. и Их. возвращаю это, тому, кому это принадлежит. И я возвращаю это тому, кому это принадлежит. Скажи, я не виновата, что у папы в крови много национальностей. Я не виновата, что у папы в крови много национальностей. Да, мама тоже не виновата, И мама тоже не виновата. а я и тем И более. папа не виноват, если что. Нет, Никто не виноват. нет, нет. Никто не виноват. Да, и вообще никто не виноват в том, что есть любовь. И вообще никто не виноват в том, что есть любовь. Она просто есть. Она просто есть. Мгм. И мне можно. И этого достаточно. Да, и этого достаточно.
Да, скажи, я признаю влияние любви на себя. Я признаю влияние любви на себя и на других тоже. Я даю место внутри себя новому, Я даю место внутри себя новому, свежему, свежему, красивому, красивому. Меня, меня ждет великое будущее. проч- прочному, Прочному. Мне хочется целостному, целостному, мне хочется нестабильности и гладкости, мне хочется целостности. красивому, здоровому, Красивому, здоровому. Я даю люб- этому место. любимому, Любимому. Я даю место счастью ла- своему, да, ласковому, нежному. ласковому, нежному. Да, все, И все, я все. разрешаю этим качествам встроиться в мою жизнь. Я разрешаю этим качествам встроиться в мою жизнь. Я их принимаю в свою жизнь. Мгм. Я их принимаю. Ну, у меня такая картинка, как у меня наполняется все то, где вот это вот нечто было, про которое мы разговаривали, как будто бы оно цветом другим сейчас меняется, прям наполняет сердце мое. Я даю место уверенности в себе. Я даю место уверенности в себе. Мгм. Руки болит теперь. Что такое? А это пошел дар лечить руками. А, все понятно. Вот, давай, титьки трогай, пусть растут. Легкие и все остальное. Руки дают о себе знать. Руки болят. Что чувствуешь сейчас в своей фигурке? Там посмотри. Я вон не помню, что за камень за полем. Это твое влияние. Мгм. Он меня напрягает. Ну, Да. оно, Ну знаешь, слушай, когда я сказала, что он меня ты напрягает, теперь можешь он меня уже не напрягает. ну вот, да. Это твое влияние, оно влияние. Знаешь, ты можешь делать так, как нужно тебе. Это твое влияние, это выбор. Умение выбирать и умение делать так, как нужно тебе. Не как мама с папой сказали, а это твоя сила. Ну, это твоя сила делать так, как тебе нужно, а не как сказали Всё родители. будет так, как И я она, между хочу. прочим, стоит вот здесь на границе, то есть она помогает тебе сохранять тебя, твое начало, твою, твою лялю маленькую, детскую часть, твою кошечку, твою маленькую Я котеночку. последние дни пою песню, которая играла, когда я была маленькая, все время по РУ-ТВ на телеке. Я даже помню эту про Нюшу. Все будет так, как я хочу, я сама выбираю свое чудо. Вот, отлично, и пой ее. Да, вот буду ходить дальше и петь. А тут еще, короче, пела я, ходила, напевала песню «Я грею счастье внутри». Хорошая песня. И как раз-таки из того возраста. Маленькой девочки, которую я сегодня видела. Именно вот эти вот видео, где я как одуванчик, ты меня на камеру снимала маленькую, и сзади как раз играла Муз-ТВ. А еще сейчас встань, пожалуйста, вот этот камушек, который изначально был. Он, кстати, перевернулся уже почему-то вот так. Мгм. Наверное, что-то раскрылось. Что там Слушай, чувствуешь? Там ли ты мне стоишь или, может мне быть, кажется, он стал устойчивым более. И вообще я хотела сказать о том, что картина для меня теперь выглядит какой-то или перегруженной, или что. Как будто бы да. что-то трансформировалось. Вот Ага, этот камешек, он в да. меня зашел. Он теперь Да. меня... И он, знаешь, как дочь, скажи, я даю место внутри себя новому, свежему. Я даю место внутри себя новому, свежему. Это вот твоя жизнь. Скажи, я вижу свою жизнь, я говорю ей да. Я вижу свою жизнь, и я говорю ей «да». Да, давай уже жить, да. А, Давай, моя девочка, уже жить, какая ну. она красивая. Смотри, как классно смотрится. Мы когда с Вот тобой это связь наладили, я увидела, как эта обезьянка что-то обнимает. Мне вообще вот показалось, что это вот я с это тобой помнишь твой обнимаюсь. дар? Делать по-своему, не как тебе сказали. Мгм, а я теперь хочу его к себе. Ну, он тут твои эти Да, границы он тут закрывает, это знаешь. Я вам сейчас тут Кузькину мать покажу, говорит, только кто.
Скажи, я в безопасности. Я в безопасности. Моя система работает хорошо. Да, моя система работает хорошо. Я бы сказала вот это слово на отлично. Мгм. Люблю же быть отличницей. Надо в это и обесценивание, и в оценку других сходить. Тоже наплывающая тема. Что-то я дохера, видимо, оценивать стала. Я и ценить до хрена стала, ну и оценивать туда же. А ты же даже не знаешь, куда мы с тобой ходили. Нет, я не знаю. А хочешь, скажу? Хочу. Мы смотрели в твой симптом кашель. Круто. Ну, И там было и в легких, и в сердце, и в горло, все вот это да там. там как раз все вот, что у меня болит. Уже Да, сколько. я уже Это просто еще. не могла смотреть на это, и мы с тобой туда пошли. Ну, я как минимум соприкасала это с депрессией, потому что обычно я начинаю болеть в депрессивных периодах. Я думаю, что сейчас ты будешь очень быстро поправляться. А у меня после вчерашнего даже уже горло меньше стало болеть. Прям отпустила. Я, короче, это. И видишь, я и вчера сделала работу и сразу пошла, короче, доделывать к И мы на тебе. самом деле затронули, ну, все Да, мы все затронули, как раз вот что там мелькало. мягенько и Мы вчера жестко. также сделали, мы вчера тоже смотрели все, Мгм. что было. Ну, Ну, мне легче. И я спать, кстати, хочу. да, потому что ты в безопасности, ты все получила, мама, папа любят, и вообще ты не Я, должна их я слушаться, еще делать. очень рада, что у меня состоялся этот диалог. Он вчера начинался с этой девушкой. Я была рада ее видеть, знаешь, такое, как будто бы мы ждали с ней встречу друг с другом, только я еще и боялась ее. Ты про ногти? Нет, я про ту девушку длинноволосую, А, одну из ну, да, своих прошлых жизней. да. Мы с ней, которая, скорее всего, была еще и не мой. Да, ты встретилась, с той, которая научила чувствовать и любить. И, ну, короче, Да. запись скину, посмотришь, если захочешь. Она еще и глазами умеет разговаривать, как я. Это Мгм. то, что у меня не так давно начало просыпаться. Ну, именно в том масштабе Ну вот. научилась. Все, спасибо. Все, спасибо. Мне, мне все понравилось. Круто. Вот теперь все. Вот теперь все. Теперь можно поспать, отдохнуть, взять перерыв.